Там надо сделать домик из этой. А что ты там? Вон там делай. Вот дверь открывай. Ванну делаю там. Делаю спичкой. А дрова? Это колючий. А где здесь? Да вот эту солому бери туда. Да, это не загорится. Ну он же умеет. Что ты? Пускай сует. Ой, тут червяки. Иди Не, сюда. не бойся, кидай их туда. Червяков? Да. Они, как я их кину? Они могут, они кусаются. Да, вот это как раз разгорится. Угу. Я это вот сюда. Или... А, нет. Там есть на ноги, блин. А вон есть помельче дрова. Что ты самое большое взял? Там Что-то есть, я смотрю, ты не умеешь костер там разводить. есть какие-то кряксы. Умеет. Не умеет. Умеет, он тебе докажет. Костер ты не умеешь разводить. Мне сумку надо. Соломку. Не вот эти. Дрова надо ложить. Знаешь, как это? Как? Сойдет. Напихал Да, полную. пирожки жарят, которые. А, и так сойдет. Ты все уже разжег? А что? Ложу.